Андрей Анатольевич, скажите, пожалуйста, как давно вы храпите? Ну, будем, наверное, считать, что отправная точка, наверное, 16-17 лет, когда вот это стали мне говорить об этом. Наверное, так. То есть окружающие начали видеть, что вы... Ну, окружающие даже, не окружающие, не близкие окружающие, наверное, социальные, там, где... Ну, то есть до этого я жил в семье, у меня была своя комната, да, я в ней спал. Ну, мама может говорить, ну, ты храпел сегодня, все, ну и хорошо, ладно, ну и храпел, и храпел. А вот когда это уже стал социум, да, когда стал, ну, грубо говоря, в казарме, когда я пошел в армию, да, вот, и когда окружающие и с изрядным недовольством стали на эту проблему реагировать, ну, тогда, наверное, да. Ну, да, он стал этот храп сильнее. Ну, будем говорить так, давайте, наверное, с 18, 16-18 лет, вот, я уже, сейчас мне 46, фактически всю сознательную жизнь я храплю. А за этот период вы сильно поправились в весе? Я сильно поправился в весе после определенных жизненных обстоятельств. Я был просто в бездвижном положении определенное время, не мог активно вести какой-то активный образ жизни. Больше спал, лежал, вот, читал, ну, работал, ну, без физической активности. И очень быстро этот вес у меня появился. Вот. Потом я его еще увеличил. И когда он уже дошел, наверное, до 170 килограмм, процесс этот стал фактически неуправляем. И могу сказать, что все, кто говорят, конечно, самому с такими весами справляются единицы, кто уходит в марафон. Я очень сейчас занимаюсь этой проблемой, и голоданиями, и диетами, и всем. Но, честно говоря, вес у меня уходит до определенного порога, и с этого порога, что бы я ни делал, он у меня не снижается. Вот. Врачи центра здесь, Барвихи, ну, по крайней мере, мне открыли одну из тайн, возможную тайну, почему у меня этот порог стоит. Вот это вот начиная от ноля. А скажите, пожалуйста, вы раньше обращались с этой проблемой с апноэ и с храпом к врачам? Я обращался с сонливостью, скорее так. И, честно говоря, эту причину врачи других специализаций все-таки говорили, что надо сделать томографию головного мозга, надо посмотреть, что у меня, ну, есть другие болезни, ну, например, там у меня грыжа пояснично-крестцового там отделения, да, говорили, что это грыжа такое, так мне в голову дает. А скажите, пожалуйста, что вы почувствовали, когда вот врач вам сказал, что вам придется достаточно долго лечиться в домашних условиях аппаратом? Вы знаете, я хочу так сказать, что человек такое существо, ну, наверное, как любое животное существо, которое все-таки боится смерти. И в ситуации, когда тебе, вот лично мне сказали, что пожить ты хочешь еще чуть-чуть, внук увидит там и все, ну, тебе придется пользоваться аппаратом, да. Ну а что, вот какие варианты есть, если других вариантов лечения этого нету? Вот. Один, ну нет, есть вариант второй, это, например, похудание, да. Все говорят об этом, сила воли, диета, там еще что-то, еще что-то. Но с этим справляются, кто-то справляется, а кто-то не справляется. Все живые люди и у всех свои жизненные, конечно, ситуации. Имея ожирение, да, в той стадии, ну, у меня 4-я стадия ожирения. И, в принципе, не мешающий мне вес, потому что я к нему уже тоже привык. Активный образ жизни и все остальное. Риском, кроме, конечно, понятное дело, всех других причин, там, диабета, сердца, там, и все остальное. Наиболее, конечно, как бы сказать, вероятностью того, что у тебя может случиться, не дай бог, сердечный приступ или кровоизлияние, может быть, это остановка дыхания. Да? Вот. Поэтому каждый решает сам, каждый решает сам. Но я, честно говоря, туда не спешу. И я молодой, начинающий, скажем так, пользователь этой системы. Ну, прошло совсем немножко времени, я попользовался этими аппаратами. Ну, поверьте, хотите, верьте, хотите. Я здесь рекламы этого не делаю. Но энергетика организма, энергия организма, работоспособность,
Ну, даже я не знаю. Я не знаю, с чем это сравнить. Ну, да мне здесь сестрички говорили, жизнь до и жизнь после этого прибора. Вот я, наверное, я соглашусь. Потому что даже воздух другой, и краски другие, и мир другой. Да, неудобство с хоботом, да, он ночью сваливается, сам его срываешь, сам, короче говоря, в несознательном положении все это тебе не нравится. Но даже 3-4 часа сна с этим прибором дают полноценный отдых, которого вот до этого момента, пока бы я его не увидел бы и не попробовал, я бы, наверное, ну, я так не спал, ну, наверное, очень давно. А как ваши близкие относятся к тому, что вы спите с аппаратом? Ну, собственно говоря, с отдельным чувством, с юмором сегодня мне сын сфотографировался, не с 2 приборами был. В общем, если это вопрос жизни и здоровья, да, человеческого здоровья, значит это надо. То есть, ну, жена, дети поддерживают все это дело. Другие члены семьи говорят, что больно дорого, ну, что делать? Вот. По-хорошему, конечно, меня очень старший сын поддерживает, то есть даже, наверное, больше, чем жена. Вот он мне помогает эти маски одевать на ночь, вот это все. Я хочу сказать, что ну, к этому, конечно, надо привыкать. Нельзя сделать вот, даже выводы после нескольких этих ну, проведения этого лечения дома. Ну, думаю, что вопрос в том, что прибор работает бесшумно. Никому это не мешает. Это мешает только одному самому, собственно говоря, самому себе это мешает. И то, когда ты ложишься спать, и в бессознательном положении тебе начинает там чесаться, там, что там, давить, там, ну, поэтому его сбрасываешь. Потому что здесь маска. Ну что делать? Что делать? Вот. Поэтому так скажу. Что... То есть мешает наличие маски на лице? Ну да, да. Но я и говорю, что это во сне только. Ну, тут надо психологически настроиться. Я не знаю, те, кто меня будут смотреть, я хочу так сказать, что, конечно, вопрос еще состояния. То есть мой случай запущенный, сразу говорю. Другие варианты могут быть какие-то, это только, конечно, с врачом, с консультацией врача. Здесь очень опытный, грамотный персонал. Есть разные степени этого приборов и все остальное. Ну, мне другого варианта нет. Как вы думаете, что вот если человеку сказать, что ну, остановка дыхания, да, у меня до 1,5 минут остановка дыхания. И этих остановок у меня 80% времени. С использованием СИПАПа вот сейчас вот, все документально отражено. У меня снижается вот на порядок остановок дыхания. И как вы думаете, мне после этого хотеть или не хотеть, делать ли мне рекламу или говорить о том? Я просто говорю о том, что эта вещь умная, грамотная, она помогает, вот, грамотный персонал здесь ее обслуживает. И если сам себе настроился и не хочешь, скажем так, раньше срока сыграть, поспать в другом месте, да, в деревянном ящичке, вот, лучше спать с этим прибором, чем там на 2 метра внизу в земле. Делайте выбор сами. А как вы считаете, повлияет ли применение этого аппарата на качество вашей социальной жизни? Это уже однозначно повлияло, то есть я совсем немного им пользовался, у меня очень сильно повысилась работоспособность на моем рабочем месте. В некоторых ситуациях за рулем, конечно, ну, честно говоря, был сам лично собой недоволен. Сейчас я езжу очень четко, то есть сознание не плавает, сонливости нету, ну, в общем, отлично в этом плане. То есть хоть работодатель, хоть все окружающие, но только от моего такого здорового сна, не употребления алкоголя там, или там наркотиков, не дай бог, или там, не знаю чего, просто это профилактика очень многих не состоявшихся аварий и других неприятностей. Плюс
привез, я говорю, вот опять же командировки, у меня моя последняя командировка, у меня ушел сосед из купе. Он просто вышел из поезда, сел в другой поезд. Ну, поймите, что, смотрите, это уже социально неприлично, вот, такие вещи. Ну, СИПАП, он дает возможность, конечно, это странно, это страшно, например, в поезде развернуть, надеть маску и все. Но при необходимом объяснении и говорить, что ну, люди же себе колят уколы инсулина, и никого же это постыдным это не является. Вот. Поэтому тут, наверное, вот так, наверное, к этому относиться. Вот я сравнил бы с диабетом, да. Это есть вещи, которым человеку надо жить. Вот. Ну, и надо с этим свыкнуться, понять. Болезнь людей не убирают. У кого зубы болят, у кого, не знаю, там нога, у кого рука, а у кого вот эти задержки дыхания. А хотели ли бы вы еще что-то сказать для людей с апноэ сна, которые думают, что они не смогут лечиться СИПАП-аппаратом? Я хотел бы сказать, что посоветовал бы все-таки пройти эти обследования. Есть, ну, то есть страха здесь, ну какой страх, что страха как такового нету. И не дай бог случится какая-то операция, воздействие наркоза, как нормальных людей, это уже риск невыхода из наркоза. Ну и масса таких вещей, которые СИПАП-аппарат помогает не состояться этим вещам. Хотелось бы, чтобы эта специализация, чтобы эти врачи были более развиты в нашей медицине, потому что очень многие, даже действующие медики, с которыми я разговаривал, ну, или слабо представляют, или вообще не знают, что такие есть специалисты такого рода медицины, зачастую относятся со скепсисом. И, честно говоря, ну, наверное, относятся как к нетрадиционной медицине. Здесь я могу сказать тем, кто не верит этому, что всему под всеми этими приборами, исследованиями стоит четкая научная подготовка, выверенная, которая документально оформлена. И тут тоже сомневаться в том, что это не помогает, ну хорошо, не помогает, но не верьте, это уже дело, верить или не верить, это дело каждого. Это помогает, и ну, других вариантов нет. И еще хочу сказать, что в Германии, вот как мне здесь сестрички и доктор рассказывал, что в Германии врачи при прохождении медосмотра у водителей, ну не знаю, всех ли водителей там, или вот, определяют, есть ли наличие или нет этого ночного апноэ, и если человек страдает этим недугом, просто не дает права. Вот. Это говорит о том, что государство ведет профилактику этого заболевания, и у них меньше сердечно-сосудистых, естественно, и ну, других заболеваний. Если нормально работает и сердце, и почки, и печень, и в первую очередь мозг, не подпрыгивает тебе каждый раз, когда ты не вдохнул. Поэтому я согласен и с удовольствием, чтобы если меня услышали, я не врач, и к врачам, конечно, питаю только уважение. Вот. А к этим врачам я просто хотел бы, чтобы их сделали, ну, хотя бы доступными и разумно, в разумной достаточности от населения. То есть, если человеку диагностировали, то есть была должна хотя бы диагностика этой болезни. Ладно ли, пускай лечение, понятно, у нас разные ситуации в стране и в мире и все остальное. Но диагностировать ночное апноэ и говорить человеку о том, что у человека есть ночное апноэ, что есть прибор, который можно вылечить, и с которым можно жить, и вот это надо обязательно. Просто это очень много смертей уйдет и всяких нехороших вещей. Я не говорю там уже все работоспособности, там, или там социальный эффект. Просто человек будет жить, потому что ничего более святого нет, чем жизнь. Ну, а профилактика, для того, чтобы человек жил нормально, полноценно, ну, это вдвойне, конечно, естественно, важнее того, чтобы потом уже по хвостам бить и говорить, что вот, остросердечная недостаточность, смерть во сне, легкая смерть. Ребята, он умер легкой смертью. А почему человек умер? Почему у него остались дети, у него остались проблемы? От чего? И от того, что просто если бы человек вовремя ему сказали об этом, он бы еще пожил бы. И никто об этом, в принципе, не задумывается. Ну вот это я всем пожелаю. То есть думайте об этом.
Я говорю, сон и вечный сон, и просто сон. Это тоже сон. Как вы хотите спать? Нормально? На своей кровати со своими любимыми рядышком? Или все-таки в ящике деревянном? Ну, делайте выводы сами.